Добрый день. Здравствуйте. Я Туркматов Сапарбек, историк, обществоведенник. Я вот сегодня прочитал политолог и эксперт Центральной Азии Аркадий Дубнов считает, что наш президент Садыр Джапаров не усидит в президентском кресле до конца срока. В 2021 году 11-го эксперт по странам СНГ Аркадий Дубнов, Эхо Москва. Товарищ Дубнов, Аркадий Дубнов, я вам, как прежде сказал, я историк-политолог. С вашей стороны журналистской должен быть этика. Вы никогда не имели права обсудить нашего президента. Что вы, ясновидящий, что ли? Что он не досидит до конца своего срока? Или вы Ванга, извините меня? Вот вы как политолог, вот Центральной Азии изучаете, вы же всего лишь университета учились, чтобы изучать, а мы же здесь живем. Мы знаем каждый нрав мусульманского человека, этику, эстетику, но такие громкие слова делать не надо было. Такие, как вы, Александр Дубнов, 1000 раз ошибался. Вот, например, я вам скажу, наш Кыргызстан более 7 миллионов человек. И вы наши внутренние дела не должны вмешиваться. Вы не такой же эксперт, чтобы изучать каждый 7 миллионов человек. Вы очень дружная страна, и сами разберемся. Вы такие высказывания между Москвой, там, по СНГ, по миру вы не должны делать. Вот вы посмотрите, мы заживем как хорошие люди. И у нас наш президент поднимет наши экономики. А ваша речь, я как историк, разделяю неправильно. Вы здесь поступили очень неправильно. Если вы хотите со мной дебат устроить, вот я готов с вами строить дебат, но вы за 7 миллионов человек и нашего президента не должны говорить о плохом высказывании. Мы 7 миллионов человек, которые мы выбрали нашего президента, мы за него за горой постоим. И ваше мнение, я который слушал, которые вы читали в книгах, а практически в жизни вы ничего не видели. Вы наши внутренней жизни хорошо не знаете. Мы все люди, кыргызы, узбеки, очень дружный народ. И я вам категорически, официально заявляю, что ваше слово ни одного правда нету. Все лжи. Вы делаете, видите, между узбеком, киргизом, делаете бунт. Вот так я вам грубо говорю. Вы разделяете точки зрения граждан. Вас услышали миллион человек, и у них у каждого в голове стали разные мнения. Вы здесь очень прав. Дело журналиста и эксперта – это объединить и делать дружбу. Вы что, Ванга, что ли, чтобы узнать, что будет впереди год-два? Мы гордимся своим президентом, и мы 7 миллионов человек поможем нашему президенту. И ваши мнения нам не нужны. Я тот раз говорил господином Жириновским, который считается лучший политик, чем вы. Я ему говорил, я с ним разговаривал по Фейсбуку, а перед Жириновским вы никто. Я тоже читал я тоже заканчивал университет. Ну, ваша это этика, журналистская этика не должна была позволять. Если когда-нибудь мы хорошо заживем, мы еще вернемся к этому тему. Я вам скажу, видите, как ошибаетесь. Вы всего лишь не пророк, вы человек. Вы должны, наоборот, Киргизию, чтобы они были дружнее. Мы никогда не поменяем своего президента на ваши слова. Вы всего лишь один журналист, которого свой точка зрения
и небольшой такой же политик, который вас услышали в СНГ или в Америке. А мы, киргизы, очень дружный народ. И это я вам честно говорю. Если вы меня услышите, вы меня позовите телевидению, пожалуйста, Останкино или приезжайте в Бишкек, я вам расскажу тонко. В Центральной Азии, в которой мы живем, мусульмане, русские, тунгане, очень дружно. Но вы видите, немножко неправильно высказываете, как политик. Я видел, вы сначала закончили там какой-то горный институт, а потом уж пришли к журналистам. А я уже 40 лет историк, и я тоже изучал, как вы. И Центральную Азию, и Афганистан, и Нигерию, и Америку, и СССР. У вас тоже куча проблем. Но вы не имели права говорить на нашем народе, которого вы ничего не знаете, только по книгам читали. У меня последнее слово к вам, товарищ Аркадий Дубнов. Ваши прогнозы вообще неправильные. Мы все, Киргизия, за Садыр Джапарова, и вы не имеете права вмешиваться в наши дела. А красиво писать, красиво говорить, это все может. Может, вам заплатили, но извините, заплатили, сделали заказ именно наши же люди, чтобы очернить Садыр Джапарова. Но это ваша тема не пройдет. Сейчас 21 век. Я вам еще раз говорю, мы люди дружные. Вот вам вопрос. Почему 500 лет Афганистан никто не выиграл? 500 лет, вот вопрос вам. И никто никогда не выиграет Афганистан. И в том числе наша дружба киргизстанская никогда за пределы не выйдет. Я вам еще раз говорю, мы сами выбрали этого президента. И вы не имеете права, что он покинет пост через год, через два. И вы не Нострадамус и не Ванга. Вы меня, наверное, хорошо поняли. Я думаю, вы должны извиниться перед Кыргызстаном. Мы любим свою страну и свою президента, и свой народ. Мы очень любим свою страну, и ваше мнение ничего не изменит. Я вам лучше говорю, вот, как политолог, историк говорю, который тоже изучал. В журналистике такие методы не проходят. Вы делаете неправильные вещи, разногласия между народами. Я вам еще раз повторяю, вы не Ванга и не Нострадамус. Вы, наоборот, нам должны помочь Кыргызстанам, помочь нашему президенту. Если Бог даст, позовите меня. Я с вами могу откровенно говорить. Я сейчас просто не приготовился, но услышал, ваше прочитал, и мне не понравился. Это в земном шаре 7 миллиардов живут. Мы должны все жить дружно. Ваше высказывание ничего не меняет. Мы любим свой Кыргызстан, и наш президент никому не поменяем. Ваши слова ничего не значится. Вы меня поняли? Я вас прошу, что вы извинились перед народом Кыргызстана. Если что, вы меня позовите. Я готов поехать даже в Москву. Мы очень любим свою страну. И ваше высказывание ничего не меняет. До свидания.